Приветствую! Сегодня хочу показать нож универсальный для кухни из стали N690, чистая нержавейка. Значит, сделал я ее в линзу выпуклую, для того, чтобы как можно меньше прилипали продукты. Ну, сейчас будем смотреть. И, соответственно, заточку тоже сделал линзовидную. Вот, значит, на рукояти стабилизированный кап клена, очень красивый. Вот, значит, это я использовал первый раз, брал у Сергея Гринина, очень даже неплохая древесина, мне понравилось. Вот, значит, штифты и мозаичные пины, вот, прокладка фибра, проставка. Вот, ну, сейчас будем смотреть, давайте посмотрим, что, как он прилипает, не прилипает, насколько и как он вообще режет. Это нож универсальный. Так, ну начнем с малого. Я здесь уже немножко подготовил, помыл, почистил. Вот, ну, возьмем вот лучок. Вот лучок, значит, сейчас мы его вот так сделаем, две штучки, и чтобы у нас продукты были не впустую, как бы, мы сейчас их как раз сделаем из них салат. Вот у нас будет салат. Так, вот здесь, значит, если шкребать вот этой стороной, это не совсем хорошо, потому что будет, ну, как бы портиться режущая кромка. Поэтому нормальные, конечно, повара, они всегда нож переворачивают и счищают обухом. Поэтому вот обух я сделал немножко. У меня изначально я рисовал такой нож, который у меня как бы выше немного был. Вот, но ближе к восточному такому типу. Они мне как бы эти формы очень нравятся. Но дело в том, что формы-то красивые, но не настолько они, как сказать, функциональные. Почему? Потому что если перевернуть обух, и что получается? Получается только загнутый кончик, которым, ну как ты будешь, допустим, все это счищать. А здесь более-менее, вот я специально, этот кончик я потом убрал немного, и вот у меня что получилось. Теперь я, в принципе, вполне спокойно могу вот так все, что я нарезал, убрать сюда. Вот. Именно из этого. Если бы у меня здесь, конечно, торчал кончик как у пчака, вот, то я не знаю, как бы я смог. Это мне только режущая кромка нужно будет счищать все. Но это как бы не совсем хорошо. Вот. Ну, пока я буду резать, будем, конечно... Раньше я жил на севере. Вот эти все части мы тоже употребляли в пищу. Но сейчас я живу далеко, совсем далеко от севера, на юге. Прямой противоположности. Вот. И здесь у нас зелени полно, прям ее хватает, и поэтому вот такие жесткие части мы, конечно, в салат не режем, потому что вполне хватает и мягких вот этих вот частей, которые растут сверху, которые дают нам весь запах, весь аромат. Это, значит, у нас и петрушка, и укроп. Вот он. Вот мы его сейчас точно так же вот исчистим ровненько и аккуратненько, пожалуйста. Вот. Так, дальше. Огурчики. Огурчики уже немножко посложнее. Почему? Потому что огурчики уже твердые, и при разрезании они, конечно, могут прилипать к поверхности. Ну, посмотрим. В принципе, это все равно не картошка. Картошка, я считаю, что это как бы максимальный вариант из того, что я знаю. Ну, попробуем, что у нас тут огурцы покажут из себя. Вот, ну, вот у нас огурчики. Вот, и нам нужно их аккуратненько тоже нарезать на салат. Вот. Вот, поэтому для кухни всегда должны быть, конечно, тонкие ножи. Вот.
Ну, попробуем дорезать еще. Вот у нас еще один огурчик остался, а потом еще посмотрим, конечно, эту самую, как ее звать, капусту. Ну, это, конечно, не супер материалы для того, чтобы испытывать их. Суперматериалы, ну, продукты, это те, которые реально прилипают к ножу. А прилипают какие? Это, ну, достаточно твердые, такие как картофель. Вот сырой картофель, он реально хорошо прилипает. Вот. И, ну, если нож сделан, ну, как бы неудобно, то будет тяжело, проблематично им резать. Вот, и будет тогда нормально. Капустку мы сейчас вот так будем резать. Вот. Вот так. Тоненько. Вот сюда ее. Вот так. Сюда. Каждый, конечно, режет по-своему. Кто-то как гильотина режет. А я люблю просто вот так, как бы от себя и немножко вперед. Я так люблю резать. Вот, мне так больше нравится. Вот здесь специально я, вот смотрите, вот здесь вот это вот примерно до сюда я делал вот эту плоскость ровную. А вот эту плоскость вот загнутую кверху. Для чего? Для того, чтобы, ну, как бы, я же говорю, люди режут по-разному, я режу по-своему, а какая-то часть людей любит резать как гильотиной. То есть они вот, допустим, ну, вот так берут, вот, и у них нож идет вот так. Вот. Вот посмотрите, у меня, в принципе, видите, кончик, он даже позволяет аж до сюда дойти. Вот. И потом опускается, когда вниз, то происходит вот здесь такой вот, как гильотина, рез. То есть вот здесь вверх, оно не мешает доске, не мешает ножу, вниз, вверх, вниз. Вот. И здесь, ну, как-то, ну, бывает, есть люди вот так, вот, ну, кто-то так вот режет. Вот. Ну, я так не люблю резать, потому что я вижу, что здесь происходит усиленный прям такое давление на доску, прям сильно. Доска эта бедная, она, это самое, видно, что она портится от вот таких усилий ножа, когда вот такие происходят постоянные резы. Ну, я не знаю, мне так не нравится. Вот, я режу немножко по-другому, но вы только что видели, могу еще раз показать. Вот, то есть, вот, ну, к примеру, вот берем, вот нас эта толщина устраивает. Я вот так беру, и у меня происходит рез просто весь, ну, как бы сверху вниз. Вот, вот. Я люблю так. Мне так больше всего нравится. И вообще я считаю, что это самый такой лучший рез. Но опять же, я же говорю, я никого не напрягаю своим мнением, потому что это просто бесполезно кому-то что-то навязывать, говорить. Поэтому кто как хочет, тот так и, как говорится, и живет. Вот так. Вот. Ну вот. И практически салат готов. Ну все. В принципе, все, что хотел показать. Вот такой вот нож для кухни. Красивый. Металл очень хороший, нержавейка, реально от фирмы Бёллер N690. Вот, как видите. На рукояти кап клена. Очень красивая текстура дерева. Очень красивая. И в то же время это стабилизированное дерево.
То есть оно практически не реагирует на изменения влажности окружающей среды. Вот. Ну, то есть, по идее, должно очень долго служить. Вот. Ну, соответственно, мазочный пин и так далее. Красота тут наведенная. Вот, кстати, помидорки. Сейчас попробуем. Сын только что с огорода принес. И будет у нас салатик. Салатик весенний. Или как его там звать, летний. Или какой, ну, в общем, из всего, что растет на огороде. Огурцы, помидоры. Ну, в общем, так. Все.